Мне бы в небо. Дорогой, милый, любимый, прости. У моей души оказались огромные крылья, и она смогла вместить тебя целиком и нежно и бережно погладить по голове. Твоя же душа не смогла вместить меня целиком и нежно и бережно погладить по голове. У твоей души оказались обрезаны крылья, и она смогла лишь прогуляться рядом с моей, взявшись за руки. Я не знаю, кто и когда подстриг твои крылья, или же они по природе твоего вида и рода, как у страуса, не дают тебе взлететь, ощутить свою свободу и безграничный простор неба, и ты вынужден всю свою жизнь делать ставку лишь на свои крепкие ноги, которые бегут по земле, укреплять и развивать мышцы. Футбол – это отличный способ, кстати. Прости, у меня с детства не хватает выносливости для физических упражнений, и бегать я могу быстро и хорошо только на короткие дистанции. Мне бы в небо и на простор, и свободу я люблю, и радость. Мне бы в небо.